процентов. Целых 70%.
Разрушение арматуры. Группе Ляма, так ли? Я и сам шел к ним, пока тут не застрял. Дальше ничего просто посмотри туда. Я пока не жду здесь. Если рискнешь и пройдешь, ты герой. А если погибнешь...
Черт, давай свалим отсюда. Думаю, что нам стоит идти дальше. Это место намного больше, чем я думал. Голову бы оторвал тому, кто это устроил. Как же... Да, пожалуй, ты прав. Да, пожалуй, я тебя подожду здесь.